Я обыкновенный пассажир города Киева. Как муж, которого я похоронила неделю назад, проработал такси 23 года в первом таксоматорном парке. Я хочу просто объяснить товарищи, что такое такси, как люди начинали с него. А это не такси, это позор. Я вам расскажу случаи, которые были лично со мной. Я вам объясню, это 5 минут, чтобы я вас я не задерживала. Я просто попросил вас представиться. Я просто вас для начала. Да, да. Вы спасибо, спасибо. Ребята, вы стоите, чего? Или вас ждать будет долго. Говорите. А вы говорите, <соцентр> кто скромный, <соцентр> забыл, как его звать. час, вы у всех много часа. Работа, Работа Гришуленко Михаил Александрович, голова Лиги Таксі України. Чого? Лига Таксі України, громадські об'єднання. Документи все є. Следующий, молодой черг, ви чого стоїте? Андрій, говори, говори, говори. Хто ви води? Директор, водій. Помощник директора. Почему с Александрович. Бокс такси. Помнишь? А, да, бокс такси. Коммерческая организации польской бизнес-группы. Дальше, Валерий. Бокс такси. Бокс. А бокс тебе? Да не бокс такси. Не умышленно. Будни изнарода. Давай, Валерий. Билетки хождения. Двери закройте. Да. Билетский Валентин Анатольевич, <с <с директор такси Форум. Билетский Валентин Анатольевич, такси Форум. Билл Масергей Петрович, директор такси Ви стоїте в бухгалтерии. Ну, да, Щуренко Андрій Владимирович. Громадська організація «Київський бізнес-клуб». Київський бізнес клуб Киевский бизнес. Дальше. Автопредприятие бонус за. Бонус кто? Бонус Z. Автоприятие такси. Автомедприятие, да. Авто -предприятия, авто -предприятия, да. Мы таксіера, директора. Какое? Таксі ера. Дюрит Марина Ігорівна, общественна організація спілка підприємців та привізників, також являється директором.

мы очень друг друга тянем, такси случае лидера таксиали. Александр Викторович, премиум такси, соучредитель за лидера заступника. Чебел Андрей Игоревич, в такси лидера таксиали. Лично перед первым Так, Ника. Мухаммад на имя такси на Зарик. Титаренко Алексей Александрович, приват такси. Черезонский Андрей Яковлевич, такси в голову.

Давайте об одной вещи поговорим. Мы здесь не на политической площадке, не на Майдане. Тут Пришли. Кто хочет работать, работает. Кто пришел тут вот так просто показаться, ну, покрасоваться, вот, лучше сразу уходить, потому что только не, надо зайти работать, на Все, кто является официальным переводчиком, я им говорю, что. Смотрите, все равно будет установочный, потому что у вас добылось много, в прошлый раз не пришли. Чтобы у вас было какое-то время там дополнительно, кроме того, что уже сделано здесь с людьми, которые работают. Все, кто хотят реально участвовать, будьте готовы, пожалуйста, на мои заявление, чтобы мы вас включили на участие. Вопросы исчерпан, для всех всем понятно. И, пожалуйста, давайте договоримся еще об этом, чтобы не было 10 чеков каждый каждой фирме. Ну, есть учредитель есть директор, кто-то старший, кому доверяют, потому что иначе это превращается в вопрос. Есть компания, один человек представляет вопрос, а мне, чтобы это было спокойно. Он прекрасно может в, в офисе консультироваться с юриспорцией, ну, замами, директорами, или директору доверяет учредитель, так как решает учредитель. Это второе. Третье. На всякий случай для тех, кто не услышал после событий середины недели. Я не знаю, кто придумал о том, что здесь обсуждалось. Вообще просто обсуждался вопрос, что какой-то вид такси или какие-то другие варианты кого-то, не будут пускать по этим. Я бред обсуждать не буду, тратить на это свое время не буду. Я это все прокомментировал, ну, как бы глупость. И все. Те, кто хотят этот весь этот рынок будоражить, пусть будоражит. Для людей, которые меня не знают, здесь сидящих много ну, а знаю, просто по фамилии, по тому который я. Я в 2002 году создавал службу такси, большую, серьезную достаточно, есть люди здесь, которые мы знакомы по 10 лет. Могу вам четко сказать, у меня было 200 компаний, которые я руководил, 260 автомобилей на выпуске, все машины принадлежали компании, все водители были на этом ну что-то я в такси все-таки понимаю, руководил ей не 5 минут и а не один год. Начиналось с 22 машин, закончилось закончил 260 в течение 14 месяцев. Сразу это, такси, это хайповская была служба большая, это не Киев, это не играет роль на самом деле. Хорошо. Закон касается всех. Теперь, для тех, кто не знает, чем конкретно занималась рабочая группа, теперь мы просили что-то принесли сегодня наши коллеги, которые готовы. Тот закон, который подготовила Министерство инфраструктуры. Если к нему есть какие-либо замечания или предложения, то сейчас очень короткий период остался, чтобы их внести, их внести, внести при одном условии. Если мы чем-то недовольны, то мы не пишем по тому, что. Не просто, мне это не нравится, потому что я не хочу платить налоги. Ну, понятно, да? Потому что нормальная улица. И вторая часть, которой мы занимаемся, это единственная была практическая часть, касавшаяся города Киева. Мы занимались из первого нашего заседания. Это мы собираем предложение, пока как предложение, чтобы это обработать, где нужны стоянки, как все в городе Киев. Все. Придет время, выйдет закон, и тогда появится уже вопрос обсуждения уже местных правил такси. И эта группа, поверьте мне, будет работать не один месяц, и работать будет она долго. Собираться, когда чаще, когда реже, когда ближе будет подходить к какому-то этапу или Поэтому политические выступления на рабочей группе не воспринимаются и не учитываются. Здесь пришли работать, советоваться и обсуждать, как жить дальше. Никто не говорит о том, что вам завтра надо всем все поменять, все сделать. Мы смеялись в прошлый раз, ну так, с улыбкой смеялись, это условно. Нет этой газеты, вот, потому что у нас такси, такси да. <связь> <связь> а, вот так. А, да, вот ну, любая, не соберусь. Нет, <связь> вот там. они одинаковые. Нет. Ну. Это же наша конференция, мы с ним. Ну, это не важно. <говорит> это же ваша, да? Вы же там редактор. Подождите, а, подождите секунду. Да, Андрей, Андрей, я вас очень прошу, не превращайте этот базар. У меня был один вопрос во всем. У -у -у. Как можно принять работу на работу человека в такси, с ним не пообщавшись? Ну просто, и потом сажать к нему А Кто он сказал, что с ним не общается? Как можно принять водителя на работу, а с, с ним не пообщаться? Подождите, я же не предъявляю претензий к газете. Ответственность за рекламу несет рекламодатель. Так гласит закон. И в газете у меня никаких претензий нет. Да. Давайте мы это. Я на самом деле это просто зачитаю для всех, кто не читал с улыбкой. Поверьте, и это последнее, в чем мы и закончим до рабочего состояния. Прием на работу по улице Простеницкой 2. Конечная остановка 220 автобуса. Павильон работа в такси. Напротив Билла. Доступ к заказу 200 служб такси, оплата за программу 10 гривен в неделю, комиссия свои 8%, партнеры 12%, бесплатная установка программы Mobile Такси, без залогов, без вступительных, без поездных без общения с директором. Оплата 24 на 100, более 55 терминалов. 550 терминал. и Что там неправильно написано? я вам могу сказать, что если мы готовы посадить за руль, не глядя если кого угодно, угодно и сажать к клиента, то очень вот я согласен, вот сидит женщина который муж работал в такси сейчас. Я, сейчас я могу даже работать. могу привести водителя, нет, который женщина, я ехала по Не оформленный. Не задан, вопрос. Нет. Вы были директором Харьковского такси. Нет. Вы каждого водителя принимали на работу? Да, все люди. Вы делали. принимали или замы, да. или люди, которые механик, инженер, который я выдавал машину. Вы не подписывали принимали? документ, да. но не лично с каждым разговаривали. Я, я это не привел как пример. И представьте, вы обсуждаете Но ну, это вопрос потом действующее законодательство уже разъяснит нам. Мы здесь сегодня мы не обсуждаем. Не, сегодня. просто вы мне задали вопрос, что я, не понимаю. Я не, не обсуждаю. Прочитали просто Водящее веселое водяние, объявление. и все, ребят. Просто мне я мне это сами Дело в том, что это объявление вам понравилось, водителям вам нравится тоже, потому что на работу принимают администраторы. Ну, водителям или таксистам нравится? Все обратили внимание, это реклама. Да. Все как я не против, подождите, я это... Можно слово, пожалуйста? Перевозчику, да? Пожалуйста, подождите. Можно одну секундочку? секундочку. Нет, можно. я одну секунду, попросил. Я не не... это рассчитал мне для обсуждения. Это не прием водителя на работу. Вы ему не даете машину, не принимаете его по трудовой книге Вы его ставите в очередь, ну, очередь там, на заказы и так далее. Собственно говоря, и он выполняет, там вам процент. Это тоже имеет право на жизнь, с этим никто не спорит. Но вопрос в том, что э, человек в будочке, он не проверит, на какой машине он нормально ездит, какое у него техническое состояние, что это за человек, есть ли у него медицинские справки, имеет ли он право водить. Я об этом это имел в виду. И все это прекрасно поняли, те, кто хотел понять. Меня я прекрасно понимаю, вы как частный предприниматель можете ничего не говорить, я все заведомо знаю, что вы а, а, а для ну, интереса я отправил, получая смс с номером машины. Утром получил, ваш патрон 06039, пароль 9306. Ни меня, ни машины, никто не нашел. Ладно, Мы меня там... Слово. Это не вопрос обсудения. Я это привел как пример. Теперь, если все согласны с той формой работы, которую я предложил, мы работаем. Те, кто не согласен, ну, как бы, я не... Работать мы не будем. А мы что мы представились, а кто, будет, кто будет здесь. вот здесь, может быть, люди не знают, и не зрители, не но не извините, ради Хорошо, те, кто, кто меня не знает, начальник главного управления транспортной вас? связи, водовоз в Сергей Новомыч, глава рабочей группы. Дальше каждый, дума представится самостоятельно. Давайте хочется, начнем. Министерство инфраструктуры, помощник директора департамента автомобильного транспорта Украины. ВГО «Украинский таксист» был у вас в Попик Василий, профессор таксистов Украины, председатель.

Пережіть, все ж представляється. Яка працює на ринку таксі, я потім <клес> <бачу, клес> сказав з 2003 року. Не так, як сказали по телебаченню організатори дій, які були ж організовані місяць два назад. І працює з 2003 року з... Давай... Давайте подробимо. Подожіть, ми ж з не в прямому ефірі представники... Е...

100%. Є одна пропозиція. У нас Василь Іванович, найшановний таксист і боєць права таксістів, вчора святкував да. день народження. Спорівний, ми відчора і ще на бою, я не було б сьогодні ще більше. Василь Іванович, ми так. від всіх нас, від всіх таксі. Дякую. Здоров'я, наснаги і задоволення okay. від того, за що ви говорите. Спасибо, да. До сих пор так, так было. Так и получал. Так, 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 боже, на да, предвидение. Да. Теперь... Андрей Ярмоленко, зал начальника главного управления. И секретарь. Секретарь. Больше, чем больше. все. Значит, все-всех увидели. Все-всех да. Давайте мы все-таки пойдем по протоколу нашего прошлого заседания. Это а Пропозиции. Пропозиции, если они есть. Мы их оставляем сейчас обсудим в какой-то в объеме и после этого мы оформляем официально передаем министерство кто-то еще по стоянкам что-то прорабатывал или нет не было времени Є пропозиція наступна, щоб ви не втрачали час, дивіться, давайте озвучимо ті питання, дійсно ще раз, які говорили, що робоча руха створена по двом моментам. Якщо є зауваження до за проєкту, закону, який розробляється місцеві інфраструктури, він висить у вас на сайті. Да? В письмовій формі, будь ласка, подайте, пропозиції і так далі. Сама робоча група зверталася до перевізників. Дивіться, що стоянки таксі потрібні таксистам, не владі нікому. Всі згодні, що вони мають бути, як зовсім кармани для заїзду, щоб ними могли користуватися всі. Згодні, ви кожен день бачите, де вам їх треба, пасажиропоток в письмовій формі. Пропозиція. Я такий-такий, бачу, що стоянки треба там-там подаєте сюди, тому що людям треба подавати. На минулого разу подали там одна арзація 140 стоянок, друга там ще 50 і далі. Ну це не та кількість, їх має бути, напевно, більше. Згідно статистичних дань і далі. Нет, смотрите, це потрібно включатися. Я обісю ситуацію. Смотрите, ми прекрасно знаємо, як зараз ну, ребята стоять в реальній житті в городі. Ну, хто де, як приткнувся на остановках, не на сторону. Мы привязываемся к какой-то точке, мы будем смотреть уже с точки зрения строительных норм, ну, организации дорожного движения, безопасности и так далее, где можно к этим местам привязать. Не значит, что ну, написали и все прошло. Но на это надо время, это надо осметить, это надо ну, сделать какие-то схемы. Это займет не один день, и думаю, что не один месяц. Но для, нужно же к этому прийти, а не потом бежать, когда нам там условно уровень, на уровне закона скажут, у вас на все про все там 2-3 месяца. Поэтому ну как бы забегаем вперед, но это дело общее. Одна из вещей, которую мы обсуждали с господином и до этого на встречах личных и работая в рабочей группе, чтобы никто не думал, это не создается этот, эти стоянки для этой фирмы, эти для этой. Стоянки такси это для всех, кто является, ну, для всех машин, которые работают в такси официально. Те, кто работают официально, имеют право ими пользоваться. Все точно. Это не обсуждается, там нет никаких подводных камней, никто их не ищет, никто и так далее. Чтобы просто никого не слушали, ну, лишний раз, вот вы уже услышите здесь, слушайте. Предложение по постоянкам коротко, быстро. Николай Николаевич, наверное, помнит, рабочая группа с Алием, с, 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 с и мы обсуждали как раз этот вопрос, но я лично видел список, список из 300 стоянок города, города Киева. То есть я думаю, что... 2002 год. Да, 2002 что? 2003 год. Чтобы мы не выдумывали это паровоз, я, я думаю, я думаю, что они где-то здесь в этом Я могу строить. ответить вам сразу на ваш вопрос. Это прошло 10 лет а, город, ну, инфраструктура города это за это время это значительно. Оттол оттолкнуться от да. чего-то и потом допол дополнять. Это первое. Это, это, это первое. И второе, тут присутствует власть Киевская. Поэтому сегодня Киев строится, и строится очень мощно и очень много. То есть в ваш, ваших, ваших возможностях внести изменения к механизму сдачи объекта. Чтобы объект, торговый центр, кинотеатр, ресторан, кафе не мог быть сдан, если он не организовал возле себя стоянку такси. Е ев европейская норма. Пожалуйста. Спасибо. Внесем на заметку. Значит, дивите, чтобы тоже ще раз почастую. Якщо є у когось зауваження до законопроекту, або по постоянкам в письмовой формі зараз, то бы той раз на рабочей руке вернулись. Передайте, будь ласка, все в письмовой форме для Я выпустить. Ну, нам ну, первый раз, да, вот, почему люди молчат и практически не понимают, о чем вы не ради Бога, извините, не понимают, о чем говорить, мы бы хотели получить эти наработки, которые ну, от, как бы, вместе с вами могли бы дополнить или как-то вот. Вы смотрите, когда говорили. Мы сейчас с да, каждого. Тобто, да,